Природа звука. Как поживаете, дамы и господа, мальчики, девочки и учителя? Наша особая тема сегодня будет основываться на волнах и звуках. Чтобы издавался звук, что-то должно колебаться. Но оно не начинает колебаться само собой. Сначала вы должны это ударить. Вы слушаете? Сущность звука – это набор колебаний. Сущность звука распространяется по воздуху, создавая музыку. Слушайте, все дело в колебании. Вы видите связующую нить. Импульсы приводят в движение барабанную перепонку. Все дело в колебании. Музыка меняет нас, вдохновляет и движет нами. Колебания составлены в причудливые узоры. Музыка связывает нас с собой и с другими. Песня лежит в основе жизни. Ритм музыки. Ритм музыки. Наука в музыке. Ритм музыки. Музыка меняет нас, вдохновляет и движет нами. Ритм музыки затрагивает и объединяет всех нас. Слушайте, голос, которым я владею, обуславливается частотой голосовых связок. Как сформирован рот и наличием у меня зубов. Колебания гортани. Сущность звука. Мы живем в океане колебаний. Звуковые волны распространяются по воздуху, как зыбь на пруду. Сущность звука. Мы живем в океане колебаний. Музыка течет в нас. Она повествует о нашей душе. Музыка держит нас в курсе снаружи и внутри всего колеблющегося мира. Она ценна, как и сама жизнь. Музыка связывает нас с собой и с другими. Песня лежит в основе жизни. Ритм музыки. Ритм музыки. Наука о музыке. Ритм музыки. Музыка меняет нас, вдохновляет и движет нами. Ритм музыки затрагивает и объединяет всех нас. Ритм музыки. Ритм музыки затрагивает и объединяет всех нас. Ну что ж, теперь, когда мы слышим мир вокруг, мы знаем, что звук издается, когда что-то колеблется. Слушайте каждое звучание.